Стильный и функциональный остров. Здесь он у нас выполнен из 3 материалов. Это столешница и подстолье из материала пластика Эгер. Открытая ниша также из Эгера. Открытая ниша у нас с интегрированной подсветкой. С обратной стороны у нас функциональные выдвижные ящики 4 штуки от компании Blum Tandem Box Antara. И столешница и полностью все видимые части выполнены из кварцевого агломерата от компании Цезарь. Конструкция сложная, так как все видимые элементы запилены под 45 градусов. Вы нигде не найдете никакого стыка или шва. Поэтому, если хотите качественную, крутую мебель, ждем вас в нашей компании Soul Kitchen.